Этот торт в виде розы не обошел меня стороной, и я решила его приготовить. Делается он совсем несложно, а эффект просто вау. Замешиваем длинное тесто и печем тонкие блинчики. Каждый смазываем нежным воздушным кремом, формируем розу и даем ей немного постоять. И можно наслаждаться всей семьей. Нежно, эффектно и очень кстати на 14 февраля и на предстоящую Масленицу.